Завершили еще один камин. Высота его 2,5 метра. Камин из камня в стиле шале. Как обычно, у нас старая балка. Посередине это хвоя. На сей раз это не дуб. Но она уже сухая. Видно, что прошло время. Портал из черного кирпича. Шамотный черный кирпич. Также заколеровали глину, чтобы она была темного цвета. Сам камин выполнен в таком вот стиле. Это камень золотолит. То есть обрабатывать его тяжело. Но вот такие вот вещи можно делать. Сам камин изначально планировался немножко в другом виде. Это дизайн нового плана. Поэтому труба, она сделана немножко в сторону.